Короче, ребят, Настя поймали с поличными, ебать. Она спиздила бутылку Кока-Колы. Сейчас ей грозит срок, ебать. Вот я заказывала сегодня. Настя, ты гонишь, ты спиздила. Вот, видите? Ебать, простите, ребят. Видите, я сегодня Бля, заказывала. материться при взрослых это Заходила плохо. прямо так с бутылочкой. Во сколько времени? Сколько заходили? Настя, я тебя не отмажу, ты реально воруешь, Настя. Кока-кола по акции, у тебя даже нет 80 рублей. Ебать. Настя, ну тут просто клоуна. Ой, извините, пожалуйста, я просто из ЗВГ. Ай-яй-яй. Вызывайте ОМОН. Зачем ему? Сейчас ты быстро сделаем. Она пробивается. Добрый кола. А почему не грустный? Блин. Девушка такая симпатичная в белом. Вадик, уведут у тебя дело. С длинными ногами. Сам я въебался такой. Последний раз. Вот так я уже вас запомнил. Вот так вот еще тогда договорились, да? Ну что, давай. Все, Настя больше не пойдет в ленту. Настя в законе, ебать. Пойдемте.